Всем добрый день! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня у нас будет расклад на тему «Ваш мужчина на пороге», новый мужчина. То есть бывших всех забываем, да? Смотрим исключительно на новых мужчин. Да, возможно, у кого-то это будет мимо проходящий, у кого-то это будет все-таки новый наконец-то человек, да, кто-то долго ждет, кто-то долго один, кто-то только вышел из отношений из вас, да. Сейчас все посмотрим, что покажут карты, то вам и скажу. Как всегда будет 3 варианта. Первый, второй, третий вариант. Загадывайте свой. Вот такое колечко красивое. Вот такое колечко. И вот такое колечко. Черно-красное. Загадывайте свой вариант. Загадали? А я начинаю. Первый вариант. Я вас приветствую. Кто вы на данный момент? Посмотрим вашу сигнификацию, да? Ну вы в девятке пентаклей. Вы сейчас на пути к своему предназначению, к самой себе. Здесь у вас все очень хорошо с деньгами. Здесь у вас, вы знаете, вы медленно и верно по рыцарю пентаклей зарабатывали и шли к успеху. Здесь либо признание на работе, у кого-то повышение, у кого-то, знаете, покупка квартиры, покупка недвижимости. У кого-то здесь, кто болел, выздоровление идет. Знаете, здесь у кого было все плохо с деньгами, да, вот, например, не получалось заработать, вы сейчас, наоборот, в достатке, да, то есть достаток приходит в вашу жизнь по девяточке пентаклей, да. В любом случае, пока что вы еще находитесь в пути, видите, там вот у девушки извилистая дорога идет. То есть она еще не пришла в этот храм, но она уже на пути к нему, да. Кто-то, например, начинает заниматься эзотерикой, магией, да, и находит свое призвание, свою нишу в этом. В любом случае, вам сейчас благоволят высшие силы, вы сейчас находитесь под защитой высших сил, да, и вас направляют, вас ведут к вашему предназначению, к вашей судьбе. Возможно, там вы и познакомитесь с новым человеком. Хорошо. По первому варианту. Новый мужчина на пороге. Появится ли он в ближайшие 2 месяца? Появится ли в ближайшие 2 месяца новый мужчина по первому варианту? Появится ли? Я вам так скажу, здесь будет мужчина, это человек, либо знакомый вашей семьи, либо друг вашей подруги, да, либо это человек, с которым вы связаны по работе, но вы этого человека знаете, этот человек, скорее всего, не новый. Да, здесь вы этого человека знаете, да, вы этого человека знаете, причем этот человек как будто бы появится в вашей жизни тогда, когда вы посмотрите своим страхом в глаза. Здесь человек, с которым вы уже знакомы, но, возможно, не напрямую. Возможно, это будет знакомство через подругу какую-то, да. У кого-то это будет друг вашей, не знаю, вашей, например, мамы, бабушки, тети. У кого-то это будет просто человек, друг ваших друзей. Да, то есть либо вы с этим человеком связаны по работе, но напрямую вы с ним не общаетесь. В любом случае, это человек, с которым вы уже знакомы. И вот он как будто бы в вашей жизни проявляется. Встретите вы мужчину через женщину. Через женщину вы познакомитесь с этим человеком. Хорошо. Каким будет внешне этот мужчина? Каким будет внешне этот мужчина? Этот человек сейчас переживает разрыв или уход из прошлых отношений. Да.
Этот мужчина сейчас переживает разрыв, уход из прошлых отношений. Вы с ним, скорее всего, связаны по работе, девочки. Либо же по каким-то семейным моментам. То есть, я же говорю, это друг вашей подруги, например, да. Здесь мужчина закрыт от отношений, я вам сразу говорю. Как он выглядит, здесь мужчина будет закрытым. Он к вам, возможно, не проявляется, хотя может вас видеть, может за вами наблюдать, но не проявляется из-за того, что человек только недавно вышел из отношений. Он сейчас полностью наглухо закрыт. Его сердечная чакра наглухо тут закрыта вообще, в принципе, у человека. Человек не хочет никого видеть. Он, в принципе, сейчас из-за боли, которая у него внутри, он сейчас ни на кого не обращает внимания. Возможно, его пытаются, да, успокоить люди, которые находятся возле него, но он их просто не слушает. Он сейчас в печали. Вы как поймете, что это он, если вам говорил кто-то про этого человека, что этот человек недавно пережил расставание, уход, да, выход из тяжелых отношений или вообще, в принципе, из отношений, да, то это, скорее всего, он. То есть это, скорее всего, он. Но вы этого человека косвенно знаете. Это не прям новый человек. Вы его уже где-то видели. Либо же даже если вы его не видели, этот человек связан с вашими именно знакомыми, с вашими близкими людьми. Как вы поймете, человек будет закрытый. Внешне он закрытый. Он даже где-то у него может быть, знаете, вот видно, что человек поникший, у него грусть в глазах, видно, что он сам в себе находится, что человек из-за чего-то переживает и не хочет ни с кем общаться. То есть сейчас он как будто бы не готов. Поэтому, возможно, в течение ближайших 2 месяцев вы с ним начнете как-то общаться. Возможно, вас познакомят ваша подруга, которая скажет: ну блин, ну это же не конец жизни, да, посмотри, какая у меня там красивая подружка есть, обрати на нее внимание. Хорошо, каким он по характеру будет? Каким будет по характеру человек этот? Каким по характеру будет этот человек? Каким по характеру будет этот человек? Ну, подождите, сейчас. Каким будет по характеру этот мужчина, который у вас на пороге? Каким будет по характеру мужчина, который у вас на пороге? Мне просто показывают его ситуацию. Каким будет по характеру мужчина, который у вас сейчас на пороге стоит? Каким он будет по характеру? Угу. Вот показывают его, король мечей вышел. Ой, ну вообще мужчина медленный. Мужчина медленный, вот, пожалуйста. У него сейчас разрыв идет с королевой мечей. Мужчина закрытый, мужчина умный, наблюдательный. То есть он сначала будет за вами какое-то время наблюдать. Он будет очень осторожен по отношению к вам. Мужчина вас уже где-то видел, он вас знает. Может, в соцсетях за вами наблюдает, может, на работе. У очень многих мне идет, что вы на работе знакомы с этим человеком. Да, человек как-то за вами наблюдает. Здесь мужчина, который, в принципе, такой достаточно, знаете, конфликтный, то есть, возможно, занимает какую-то руководящую должность, кстати, да, у кого-то проиграется так, либо же у него работа связана, там, например, ну, с законом, да, с дисциплиной. То есть такой человек достаточно... Никогда не поймешь, что у него на уме. То есть этот человек может очень часто от других людей скрывать свои истинные мотивы. Непонятно, что этот человек от тебя сначала хочет. Жесткий где-то, то есть достаточно принципиальный, любит поучить других людей. Да, хитрый и скрытный, то есть он такой,
Человек даже может за вами с каких-то фейков наблюдать, не с своей основной страницы. Почему-то мне так еще идет. Человек никуда не спешит. Но при этом, вы знаете, с виду, скорее всего, у него будут светлые волосы, у него будут либо светлые глаза и темные волосы, да. Человек, который часто наблюдает за другими людьми и как-то оказывает им помощь. То есть мужчина, в принципе, такой, знаете, с виду он будет дружелюбным, он будет закрытым, да, но он не будет производить впечатление человека какого-то жесткого, какого-то одиночки. Нет, здесь мужчина как раз-таки может как-то наблюдать за другими людьми и помогать им. То есть, да, возможно, это человек, который учит других людей, тренирует, обучает как-то, следит за процессом. То есть здесь мужчина серьезный, этот мужчина не тифти-мифти, то есть это человек, который не ищет легких отношений, да. И в принципе мне идет, что вот в ближайшие 2 месяца этот человек как будто бы будет готов все-таки найти себе, ну, возможно, познакомиться с кем-то для новых отношений. Человек, который по жизни справляется совсем в одиночку. У него сейчас еще будет какой-то переезд из-за разрыва вот этого вот, возможно, на другое жилье, да. Ну, в принципе, и, кстати, взрослый человек. То есть, если вы девушка, меня молодая смотрит, то мужчина будет старше, чем вы. Мужчина будет намного опытнее, чем вы. И как-то вот он вас заметит, но сначала не будет проявляться. Хорошо, для чего он в вашу жизнь идет? Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего этот мужчина идет в вашу жизнь? Для чего этот мужчина идет в вашу жизнь? Для чего этот мужчина идет в вашу жизнь? Да, у многих проявляется, что вы с человеком связаны по работе. Ну, для того, чтобы вы, наверное, знаете как? Для того, чтобы вы отпустили старое. Вы где-то засиделись, девочки, вы где-то засиделись и не можете отпустить какой-то свой прошлый опыт. И вот этот человек, знаете, как будто бы вы готовы к новому, но при этом вы закрыты. При этом вы закрыты и не понимаете, как вам, что вам делать дальше, как вам двигаться дальше, знаете? Да, как будто бы вы на пути к себе, к своему предназначению, но при этом сейчас вы не видите возможностей, как вообще то есть выбраться из прошлого, из старой ситуации. Вы что-то не можете долгое время отпустить, вы не хотите это отпускать, и этот человек идет в вашу жизнь для того, чтобы вы, возможно, отпустили старый опыт. Причем этот человек, он войдет как-то очень резко даже, очень резко, вы даже можете начать с какого-то конфликта с этим человеком. У вас таких мужчин еще не было. Не было у вас таких еще мужчин. Для вас это абсолютно будет новый опыт. А для того, чтобы вы посмотрели на жизнь по-другому, для того, чтобы вы... Возможно, этот мужчина будет как ступенька на пути к вашему предназначению. У очень многих так проиграется. Да, чтобы вы, возможно, отпустили прошлое по 6 кубков. Возможно, вы еще находитесь в воспоминаниях о прошлых отношениях. Но мужчина, я вам сразу говорю, он будет такой жестковатый. И отношения у вас будут развиваться медленно, потому что мужчина будет очень осторожен после прошлого опыта. Хорошо, и последний вопрос, как он будет к вам относиться? Как он будет к вам относиться? Как он будет к вам относиться? Как он будет к вам относиться?
всего, мужчина... У многих проиграется еще, что мужчина уже вас знает и за вами наблюдает. Ну, как он будет к вам относиться? Здесь мужчина, с которым вы познакомитесь, у него, кстати, возможно, будет на тот момент, когда вы с ним познакомитесь, начнете общаться, проблемы с деньгами, и человек может, кстати, глушить. Здесь человек может выпивать, девочки. Ну, что показывают, то показывают. Ничего не могу по-другому вам сказать. Здесь человек может выпивать конкретно и забываться. То есть вы для него будете, как, знаете, такая душевная отрада. То есть как вот тихая гавань вы для него будете. Потому что вы для него будете как отвлечение от его мыслей, потому что ему действительно очень тяжело после расставания с бывшей своей девушкой. То есть как он будет к вам относиться? Здесь я не вижу особо активных действий от мужчины, понимаете? Я вижу у вас в основном переписку, общение, но как будто бы здесь, ну, мужчине нужно пережить прошлый опыт свой. Вот такой у вас мужчина на пороге, девочки, по первому варианту. У кого проиграется... Да, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии. Это все помогает продвижению канала. Вот такой у вас первый вариант. Девочки, я бы хотела вам сказать, что у вас там на пороге будущий муж, но мне что показывают, то показывают. Второй вариант. Вот такой вот красивый. У нас камушек, красивые. Колечко. Так, кто вы? Ваша сигнификация. Но вы за что-то здесь активно боретесь, девочки. Вы здесь за что-то активно боретесь, отстаиваете свое право. Возможно, у вас сейчас актуален с кем-то конфликт или отстаивание своих интересов. Да, вы вообще такая, в принципе, по жизни, вы не тихоня. То есть вы такая, знаете, за свое вы глотку перегрызете. У вас сейчас актуальна в жизни какая-то борьба. То есть, возможно, вы сейчас конкурируете с каким-то своим родственником, да, за что-то, отстаиваете свое право на что-то. У кого-то могут быть правовые моменты какие-то. Кто-то здесь, понимаете, в принципе, у вас сейчас отношения, да, вот отношения ваши могут быть на грани того, что вы постоянно ругаетесь с человеком, как кот с собакой. Ну, то есть у вас сейчас в жизни актуальна тема какой-то борьбы, отстаивания своих интересов. То есть вы сейчас как будто бы находитесь в зоне боевых действий, скажем так. Хорошо. Какой мужчина на пороге у девушек, загадавших второй вариант? Какой мужчина на пороге у второго варианта? Какой мужчина на пороге у второго варианта? Какой мужчина на пороге у второго варианта? Интересно. Здесь мужчина, который... Так, это что? Здесь мужчина, который, скорее всего, очень многих проявляется, что это человек иностранец. Либо это человек из другого города какого-то. Да, это новый, да, по дураку это новый человек. Здесь человек, который, скорее всего, как будто бы хочется ему как будто бы хочется вырваться с той страны или города, в котором он живет. У него вот-вот на пороге переезд у этого человека. Это человек, который отпускает нынешнее место жительства. Это не человек, который выходит из отношений, это человек, который, скорее всего, много где был, много чего видел, много разных людей повидал. И, возможно, человек даже много стран поменял и много городов. Человек с большим жизненным опытом, и он много чего видел. Он знает, как устроен, грубо говоря, этот мир. Хозяин своей судьбы. Этот мужчина — это не слабый человек однозначно. Но почему-то в той стране или в том городе, в котором он сейчас находится, ему очень тяжко. Он чувствует, что его засасывает эта рутина, и он хочет выбраться. Соответственно, он, скорее всего, будет вот-вот на пороге, у него переезд стоит. Хорошо, какой мужчина, новый мужчина, да, на пороге внешне, как он будет выглядеть? Как он будет выглядеть? Как будет выглядеть этот человек?
как будет выглядеть этот человек, этот мужчина, как он будет выглядеть. Новый, да, новый мужчина на пороге, как он будет выглядеть. Что у нас такие мужчины здесь? У них все какие-то перемены, перерывы. Этот человек будет... Этот человек будет выглядеть ухоженно. Здесь мужчина будет, знаете, такой, скорее всего, темноволосый мне идет, он у них проиграется. Но мужчина здесь действительно уходит. И он реально меняет место жительства. Вот тут показывают, что человек меняет место жительства. Каким он будет внешне? Ну, девочки, скорее всего, мужчина будет очень спокойный, и он как будто бы будет, знаете, сам в себе находиться. Он будет как будто бы, знаете, вот, например, стоит группа людей, а он сам по себе. И вот ему предлагают, ну вот приди, ну типа, может, с нами там выпьешь, может, с нами там посидишь. А он говорит, нет, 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 я сам, я без настроения. Вот какой-то такой человек, знаете, но при этом он будет хорошо одет, у него будут часы на руке, почему-то мне идет. И он будет такой очень вот с виду, вот реально человек производит впечатление обеспеченного мужчины. То есть он будет одет, может, в какие-то бренды. То есть это явно будут не спортивки, это явно будут не какие-то там кроссовки, да. Это мужчина, который прям ухаживает за собой. Если борода, то она в каком-то, ну, то есть ухоженная, да, какая-то, не как у деда Хасана. Если прическа, то это всегда вот в барбершопе мы стрижемся, да, не дома под машинку, под ноль. Это какая-то хорошая прическа, хорошие духи, да, ухоженное тело. Ну, то есть мужчина за собой ухаживает тут. И по нему всегда такое ощущение складывается, что у человека есть деньги. То есть как будто бы у человека есть деньги, даже, возможно, у кого-то из мужчин, который к вам идет, будет свое дело, свой доход какой-то. Возможно, человек будет через интернет работать, кстати, вот тут многих проиграется. Хорошо. Каким будет мужчина, который в вашу жизнь войдет по характеру? Каким он будет по характеру? Каким будет мужчина на пороге, который у вас по характеру? Каким он будет по характеру? Мужчина, который у вас на пороге по характеру, каким он будет? Ну, здесь новое, да. Мужчина очень самодостаточный, девочки, я вам так скажу. Мужчина очень самодостаточный, он такой, вы знаете, планировщик, он такой стратег, даже где-то по характеру будет. Мужчина действительно может очень часто переезжать или менять место жительства свое тут. Мужчина, который много где был, он много стран повидал. Мужчина, который не оценивает ситуацию, как бы он, знаете, смотрит сверху всегда. Он анализирует всегда сверху, он смотрит, он учитывает все возможности, он учитывает мнение всех людей. Например, в том же конфликте, вот, например, да, вы к нему подойдете и скажете, вот я там, ну, поссорилась с тем-то, вот он не прав. Он послушает не только вас, он послушает и другую сторону. То есть он учитывает все. Мужчина действительно хорошо зарабатывает. Не знаю, у кого-то проиграется через интернет или свое дело, но человек очень... Он умеет, ему хорошо самим собой. Он умеет сам наслаждаться жизнью. Он может даже сам ходить в какие-то кафе, рестораны. Знаете, сам где-то гулять. Очень, кстати, мужчина интуитивный тут. Ему даже могут сниться вещи и сны. У него, когда вот какие-то проблемы происходят в жизни, да, какие-то переломные моменты, у него очень сильное подсознание. То есть подсознание ему показывает через сны, куда ему нужно идти. Да, здесь мужчина такой,
Он не любит конфликтных людей. Вот еще у меня идет такой момент. И он всегда чувствует, с каким человеком ему лучше общаться, а с каким человеком ему лучше избегать общения. Здесь мужчина умеет наполняться сам собой. Очень хорошее воображение у него. Возможно, кто-то реально здесь работает через интернет каким-то там веб-дизайнером. У кого-то так проиграется. Если мужчина какой-то такой, знаете, ему с самим собой хорошо, ему не нужны отношения для того, чтобы быть счастливым. Очень, кстати, сильно переживает за свой внешний вид, и не только за свой внешний вид, но еще и за свое здоровье, очень за ним следит. Возможно, пьет какие-то таблетки, куда-то едет на... знаете, любит природу. Вот природой он там наполняется, лечится там на природе. Такое, знаете, вообще самому с собой ему хорошо, ему для счастья никто не нужен. Хорошо. А для чего он в вашу жизнь идет? Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего мужчина на пороге в вашу жизнь идет? Для чего этот мужчина, который у вас на пороге в вашу жизнь идет? Но мне закрывают, кстати, этот вопрос. Закрывают мне этот вопрос. Но у кого-то, чтобы вы построили с человеком семью. То, кстати, у очень многих проверяется, что мужчина вам идет для серьезных отношений. Для того, чтобы вы построили с ним семью. Причем там мужчина будет главный. Здесь мужчина прям будет тянуть и финансово, и все остальное. Вы знаете, ему даже могут говорить вокруг него друзья или люди, с которыми он общается, что вот пора, уже пора, а ты все никак. Ну вот пора себе найти девушку, с которой ты построишь отношения. Он говорит, я сам решу. Мне самому неплохо. Он придет время, вот, и я найду. Да, или моя судьба себя сама найдет. И вот вы друг друга встретите с этим человеком. Мужчина к вам будет делать шаги, не вы к нему, мужчина к вам будет делать шаги. И, скорее всего, у вас будет переписка. Начнется у вас все с переписки с этим человеком. Или, знаете, возможно, человек в ваш город. Кто-то, я вижу, здесь познакомиться либо в кафе, либо в каком-то общественном месте. Как будто бы человек может в ваш даже город приехать. В ваш город переехать, понимаете? Но у многих мужчина идет для серьезных отношений, действительно. Потому что мужчине уже как будто бы пора, и он сам это понимает. То есть он уже хочет отношений, но не потому, что типа ему нужно закрыть там какую-то дыру внутри себя, а потому что он хочет, возможно, действительно и детей уже, и тепла вот этого близости, понимаете, человеческой он хочет. Хорошо. И последний вопрос, как он будет к вам относиться? Как он будет к вам относиться? Этот мужчина на пороге, который у вас стоит, как он будет к вам относиться? Как он будет к вам относиться? Как он будет к вам относиться, девочки? Ну, как он будет к вам относиться? Ну, здесь мужчина действительно, императрица выпала. Здесь мужчина будет действительно от вас без ума, он будет вас видеть женщину для создания семьи, вы для него будете одна единственная, он будет видеть, что вы нравитесь еще и другим мужчинам, то есть, возможно, какая-то конкуренция, кстати, будет у него с кем-то еще за вас. Но почему-то эти отношения будут не сразу развиваться, и по какой-то причине здесь человек как будто бы
будет считать, что сначала ему нужно прийти к какой-то цели, а потом уже с вами, ну, то есть, сейчас, секунду, взаимодействовать. Мужчина будет вас видеть, женщину, для серьезных отношений. И почему-то он будет страдать, возможно, потому что мне идет такая ситуация, что сначала будет у него конкуренция за вас. То есть, возможно, он у вас не один придет. Но это основное. Он прям для серьезных отношений в вашу жизнь входит. И вот вы с мужчиной вместе здесь будете идти к своим целям, возможно, вместе путешествовать. И, кстати, вместе снимете, скорее всего, жилье и быстро съедете с этим человеком. Угу. Король Пентаклей. Вот это ваш будущий муж. И у человека все хорошо здесь с деньгами. Вот такой вот расклад был, девочки. Неплохой. Я считаю, неплохой. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Это все помогает продвижению канала. Если у вас есть какие-то вопросы ко мне, Viber, Telegram, мой в ссылке в описании. Вот такой вот красивый камешек. Третий вариант, ваш сигнификатор. О, но вы здесь на пороге каких-то перемен стоите. У вас здесь судьбоносные события в вашей жизни происходят. Кто-то меняет работу, кто-то меняет место жительства. Кто-то здесь, знаете, кто-то здесь приезжает вообще в другую страну, да. У кого-то здесь прям перемена на пороге, вот прям перемена. Вот еще чуть-чуть. Вы это сами понимаете, вы это сами чувствуете. Колесо двигается в вашу сторону, скажем так. Начинает двигаться. Кто-то здесь, кстати, скоро обретет новых людей. Кто-то узнает информацию, возможно, которую вы не должны знать, и она поменяет весь ход вашей жизни, скажем так. Да? Вы примете потом решение, что вам нужно кардинально менять что-то в своей жизни, да? Что дальше так нельзя. Кто-то здесь скоро что-то узнает, что очень сильно поменяет ход вашей жизни в дальнейшем. На пороге событий вы здесь стоите, на пороге перемен, девочки. Третий вариант. Возможно, это связано с вашей работой, с вашей сферой деятельности у кого-то, да? Угу. Кто-то захочет вернуться на предыдущее место работы, кстати, тут из вас. Кто-то захочет вернуться на предыдущее место работы, или ему нужно будет вернуться на предыдущее место работы. Хорошо. Вот такая у вас сигнификация, коротенькая. Какой мужчина у вас на пороге по третьему варианту? Какой мужчина у вас на пороге по третьему варианту? Какой мужчина у вас на пороге по третьему варианту? Какой мужчина у вас на пороге по третьему варианту? Какой мужчина у вас на пороге по третьему варианту? Здесь мужчина скучающий. Здесь мужчина скучающий, который ждет... Вы знаете, как будто бы мужчина, который долгое время сидит дома. Я не знаю, почему мне такая информация идет. Здесь мужчина долгое время сидит дома и в ожидании чего-то, какого-то чуда. Возможно, в ожидании какого-то предложения по работе. Вот такая вот мне еще ситуация идет. То есть он как будто бы ждет какого-то шанса, удачного момента для того, чтобы выйти из застоя. Угу. Он, кстати, возможно, ждет помощи какого-то своего друга или человека ближнего какого-то своего, да. Здесь мужчина, который долгое время в каком-то застое находится. У кого-то даже долгое время сидит дома и ждет какого-то предложения или какой-то возможности для того, чтобы начать двигаться. Как будто бы то, что вот возле него его не устраивает. Возможно, здесь даже у кого-то проявляется творческий мужчина, у которого долгое время нету заказов. Нету заказов, и вот он ждет, когда ему сварится, я не знаю, манна небесная на голову.
Вот такой мужчина какой-то, вот такая у него какая-то сейчас ситуация в жизни происходит. Хорошо. Каким будет по внешности мужчина, который у вас на пороге стоит? Каким будет по внешности мужчина, который у вас на пороге стоит? Каким будет по внешности мужчина, который у вас на пороге стоит? Каким он по внешности будет? Каким будет по внешности мужчина, который у вас стоит на пороге? Каким он будет внешне? Да что же у нас все такие тут сегодня законы? Интересно-то как. Очень интересно. Здесь мужчина однозначно будет выглядеть старше, чем вы. Мужчина будет с виду очень спокойный, но при этом он будет какой-то взрывной. Вот я не знаю, как вам объяснить. Здесь мужчина, который он вам сразу не понравится. Я вам так хочу сказать, он вам сразу не понравится почему-то. Возможно, у человека действительно будет какая-то такая внешность нестандартная, но вот он какой-то такой будет, возможно, даже где-то, знаете, как он будет много говорить. Он будет много говорить, он будет почему-то очень выделяться среди всех остальных людей своим внешним видом. Вот что-то мне такое идет. Я не говорю, что это будет в плохую сторону, я говорю, что это просто вот будет, ну, то, что он будет выделяться, это факт, который я вижу. Почему-то многие люди будут его обходить стороной. Он яркий какой-то, очень яркий, такой солнечный какой-то мужчина будет внешне. Он спокойный, но при этом он очень вспыльчивый. То есть люди как будто бы его обходят стороной, потому что он очень эмоциональный такой, он как зажигалка. Душа компании, кстати, может быть, там, где он, вот в тех кругах, в которых он крутится, он может быть душой компании, действительно. То есть светлая энергия у него может быть такая, не толстый, 100%. Здесь человек даже, может быть, каким-то спортом занимается. Но это не такой, не тяжелый спорт, это либо спортзал, либо это какое-то, знаете, такое, ну, дома там, на гантелях. Мечтательный очень мужчина, мечтательный здесь. Он еще выбирает между двумя женщинами какими-то. То есть, когда вы с ним познакомитесь, у него, возможно, вы не одна, кстати, будете. Но у него все-таки внешность, знаете, у него внешность все-таки больше... У него, например, не такая нестандартная тестостероновая фигура, может быть. То есть у него там, например, не очень широкие плечи, он такого среднего или даже ниже среднего роста может быть человек. Угу. То есть он небольшой какой-то мужик, не тестостероновый, он невысокого, там не 1,90 м, но я вам честно говорю, как есть. Но при этом он яркий, он чем-то выделяется. Возможно, кстати, у человека есть татуировки на теле, какие-то такие яркие. Не черно-белые, а именно цветные. Почему-то внешне это будет не ваш типаж, вот точно я могу вам сказать. Внешне он вам не зайдет сразу. Как будто бы там, где он появляется, там сразу какой-то движ начинается. Вот что такое мне идет. Но мужчина яркий, мужчина такой веселый, он громкий, у него громкий голос, и он вспыльчивый. Взрывной такой мужчина будет. Хорошо, каким он будет по характеру? Каким будет по характеру мужчина, который у вас на пороге? Каким будет по характеру мужчина, который у вас на пороге? Каким будет по характеру мужчина, который у вас на пороге стоит? Каким он будет по характеру? Интересно тут как. Ого.
Но он очень, я вам так скажу, внешне он будет полная противоположность того, что у него внутри. То есть в большинстве случаев он в людях видит выгоду. У него, ну, то есть внешне он совсем не соответствует тому внутреннему содержанию. Внутри он очень властный, он очень такой, ну, его люди почему-то мне показывают, что боятся. У него такая энергетика какая-то, я не знаю, как вам объяснить. Люди как-то его опасаются, побаиваются, я не знаю, может, чувствуют какую-то опасность от него, что-то такое мне идет. Хотя человек очень кропотливый, он много работает, он много работает, он мастер своего дела. Возможно, у него действительно какая-то творческая профессия девочки. Причем он в своем деле профессионал, то есть к нему очень часто обращаются за помощью, за советом. Он долгое время работает в своей сфере. Возможно, просто у него сейчас заказов нету, понимаете, но или какой-то застой в жизни, но это скоро пройдет. Контролер. Контролер. Он должен контролировать все процессы, которые в жизни у него происходят. Властный, очень властный мужчина вам попался тут. Он совсем, он вообще, у него как будто бы внешне он выглядит, знаете, таким веселым. Татуировки мне почему-то идут у мужчины. Татуировки. И он такой, может быть, там ниже среднего роста, да, например, или среднего роста, там, невысокий такой он. А вот внутри как Наполеон. Мне что-то хочется сказать Наполеон, я не знаю почему. Вот такой же характер. Люди боятся его оценки, какого-то его осуждения. Конфликтный такой спорщик. Любит, чтобы все было по его, как он сказал. Рациональный очень, кстати. То есть в работе он не терпит вот этих вот отговорок каких-то, вот я не успел, я опоздал, я не могу, он не терпит. У него даже может быть какой-то, знаете, какой-то свой небольшой, например, магазин или интернет-магазин, что-то такое мне идет. Но просто, возможно, у него сейчас ничего не заказывают или нет заказов каких-то, вот что-то такое, я не знаю, мне идет такая какая-то информация про этого человека. Интересно, конечно. Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего он в вашу жизнь идет? Для чего в вашу жизнь он идет? Для чего этот мужчина на пороге в вашу жизнь идет? Как тут интересно. Девочки, если вы сейчас в отношениях находитесь, для того, чтобы вы вышли из каких-то отношений, которые там, где вас не уважают, там, где вас видят только выгоду, кто-то даже материальную, какой-то ваш партнер видит в вас материальную выгоду. Для того, чтобы вы, знаете, для того, чтобы вы даже как-то стали мягче, для того, чтобы вы с этим человеком, вы знаете, вы с ним будете как на одном духу. Этот человек даже вам может показать мир, или вы куда-то будете вместе ездить постоянно с этим человеком. Чтобы вы больше начали в жизни кайфовать.
Ну, здесь, скорее всего... Дело в том, что вы, скорее всего, будете не одна у этого мужчины, понимаете, когда вы с ним познакомитесь. Но почему-то вас он будет выделять среди всех остальных. То есть с вами, скорее всего, он построит отношения. Мне почему дает для того, чтобы вы вышли из каких-то отношений, там, где вас не уважают и видят в вас только какую-то выгоду. Чтобы вы расслабились с ним, чтобы вы перестали контролировать, брать ответственность за все в своей жизни, чтобы вы начали кайфовать больше от жизни, чтобы вы больше, как будто бы, чтобы вы больше увидели мир. Кто-то из вас, кстати, об этом человеке, вот, возможно, он внешне будет не таким, каким вы себе его представляете, понимаете? Но внутри он как будто бы, вот по характеру он будет вам подходить прям хорошо очень. Вы как будто бы с этим человеком отпустите контроль. Чтобы вы больше поверили в себя, чтобы вы поверили в то, что вас можно ценить, любить такой, какая вы есть, не ища в вас какую-то выгоду, понимаете? Потому что в отношениях, там, где вы сейчас находитесь, вас как будто бы больше... Вас обижают и вас какую-то больше выгоду видят, чем какую-то любимую женщину, я извиняюсь. Чтобы вы расслабились, чтобы вы стали мягче, чем вы есть сейчас, чтобы вы перестали на себе тащить всех и все, чтобы вы перестали быть для многих людей пристанищем каким-то, я не знаю, то есть вы как будто бы, у вас большое сердце, и вы почему-то вам всех людей жалко, и вы всем помогаете, чтобы вот вы перестали быть такой, чтобы вы отпустили контроль и перестали брать ответственность на себя за жизнь других людей и за их проблемы, почему-то мне так идет. Потому что этот мужчина возьмет за вас ответственность, вы с ним расслабитесь. Вот такой был третий вариант. Подписывайтесь, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Это все помогает продвигать канал. Вот такой вот был третий расклад, неплохой. Всем спасибо большое за просмотр. Всем пока.